Добрый день, с вами Наталья Рожнова и вы на канале Натали Той Джой. В прошлом видео мы вместе с вами связали тело и носик мышки-нарушки, а сегодня я вам покажу, как связать все остальные детали игрушки. Итак, приступим. Начнем с ушек. Одно ушко я уже связала, вот так оно будет выглядеть, вяжется очень быстро и просто. Берем пряжу розового цвета. Первый ряд 6 столбиков без накида в кольцо амигуруми. Делаем воздушную петлю и провязываем 6 столбиков без накида в кольцо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Затягиваем кольцо так, чтобы не было отверстия. И вяжем второй ряд 6 прибавок. При этом хвостик от кольца амигуруми ввязываем в этот ряд, чтобы он нам в дальнейшем не мешал. Вяжем третий ряд. 1 столбик без накида, 1 прибавка, повторить 6 раз. И последний, четвертый ряд. 2 столбика без накида, 1 прибавка, повторить 6 раз. В конце делаем соединительный столбик в первую петельку предыдущего ряда. Все, связали. Обязательно оставляем ниточку для пришивания ушка к голове. Вот такое ушко у нас получилось. Теперь у нас есть 2 ушка. Теперь займемся ручкой. Одну я уже связала, вот так она будет выглядеть. Вяжется тоже довольно просто. Берем пряжу розового цвета. Первый ряд 6 столбиков без накида в кольцо амигуруми. Стягиваем кольцо так, чтобы не оставалось отверстия. И теперь вяжем 9 рядов по 6 столбиков без накида в каждом или 54 столбика без накида подряд. Все, закончили вязание. Обрезаем нить, оставляя хвостик для пришивания ручки к телу. Можно немного набить наполнителем, но не очень плотно. Теперь вставляем хвостик в иглу и стянем отверстие, которое осталось в конце. Для этого захватываем одну петельку последнего ряда, затягиваем ниточку, захватываем вторую петельку
затягиваем ниточку и так далее по кругу, пока отверстие не стянется. Стянули отверстие, теперь выводим нить чуть подальше на один ряд вниз, вот сюда. Оставляем в таком виде. Вот мы связали еще одну ручку. Таким образом у нас есть две ручки. Обратите внимание, у одной ручки я отрезала полностью хвостик, он нам не пригодится, а у второй ручки он нам будет нужен. Займемся ножками. Вот одна ножка готова. Так она будет выглядеть. Возьмем пряжу розового цвета. Первый ряд 6 столбиков без накидов, кольцо амигуруми. Стягиваем кольцо, чтобы не было отверстия, и прокладываем нить контрастного цвета. Второй ряд 1 столбик без накида, 1 прибавка, повторить 3 раза. Третий ряд 2 столбика без накида, 1 прибавка, повторить 3 раза. Теперь вяжем 12 рядов по 12 столбиков без накида в каждом. Связали 15 рядов. Теперь приостановимся и наполним деталь наполнителем. Наполнять надо не очень плотно. Главное, чтобы в кончике ножки был наполнитель. Набили наполнителем. Теперь складываем деталь пополам и будем вязать за оба края детали. Так как в последнем ряду у нас 12 петелек, вяжем 16 ряд 6 столбиков без накида за оба края детали. Все, закончили вязание, оставляем нить для пришивания ножки к телу. Вытягиваем ниточку. Видите, мы как бы закрыли детальку. Теперь вынимаем нить контрастного цвета. Наполнитель у нас сконцентрирован на кончике ножки. Таким образом, у нас есть две ножки. Хвостик вяжется с кончика. Первый ряд 6 столбиков без накидов, кольцо амигуруми. Стягиваем кольцо так, чтобы не осталось отверстия. Теперь вяжем
3 ряда по 6 столбиков без накида в каждом или 18 столбиков без накида подряд. Пятый ряд. 1 прибавка, а затем 5 столбиков без накида. Теперь вяжем 3 ряда по 7 столбиков без накида в каждом или 21 столбик без накида подряд. Девятый ряд. 1 прибавка, а затем 6 столбиков без накида. Теперь вяжем 3 ряда по 8 столбиков без накида в каждом или 24 столбика без накида подряд. Тринадцатый ряд. 1 прибавка, а затем 7 столбиков без накида. Теперь вяжем 3 ряда по 9 столбиков без накида в каждом или 27 столбиков без накида подряд. Семнадцатый ряд. 1 прибавка, а затем 8 столбиков без накида. Теперь вяжем 3 ряда по 10 столбиков без накида в каждом или 30 столбиков без накида подряд. Двадцать первый ряд. 1 прибавка, а затем 9 столбиков без накида. Теперь вяжем 3 ряда по 11 столбиков без накида в каждом или 33 столбика без накида подряд. Двадцать пятый ряд. 1 прибавка, а затем 10 столбиков без накида. Теперь вяжем 3 ряда по 12 столбиков без накида в каждом или 36 столбиков без накида подряд. Теперь приостановимся и набьем хвостик наполнителем. Набивать надо не очень плотно. Вот мы набили хвостик, он должен остаться гибкий, не твердый, то есть набивать надо не очень плотно. Теперь продолжаем вязание. Последний 29 ряд вяжем 6 убавок. Связали, обрезаем ниточку, оставляя хвостик для пришивания этой детали к телу игрушки. Вытягиваем нить и стянем отверстие, которое образовалось в конце. Для этого вставим нить в иглу. Делаем это так же, как в случае с ручками. Захватываем петельку,
последнего ряда затягиваем, следующую петельку затягиваем. И так по кругу, пока не стянется все отверстие. В конце делаем узелочек. И вот у нас с вами получился хвостик. Чтобы сделать косу, необходимо отрезать 15 нитей желтой пряжи длиной примерно 20 сантиметров и перевязать ее на расстоянии 3 сантиметра от края. Это будет челка мышки-нарушки. Вот эти хвостики мы не обрезаем, они нам пригодятся для пришивания челки к голове игрушки. Теперь разделяем ниточки на 3 части по 5 штук для того, чтобы связать косичку. И вяжем косичку. Перевязываем косичку ниточкой желтой. Вот у нас получилась коса с челкой, но пока без бантика. Займемся бантиком. Свяжем самый элементарный бантик. Для этого возьмем пряжу зеленого цвета. Сделаем узелочек. И наберем 9 воздушных петель. Получилась цепочка из 9 воздушных петелек. Теперь вяжем первый ряд. Начиная с 4 петли от крючка, вяжем 6 столбиков с одним накидом. Связали первый ряд, делаем 3 воздушные петли подъема, переворачиваем работу и вяжем второй ряд, 6 столбиков с одним накидом. Получился вот такой прямоугольничек. Обрезаем ниточку и прячем хвостики. Вот как получилось. Берем ниточку зеленого цвета и перевязываем ею бантик посередине. Вот такой элементарный бантик у нас получился. Присоединим его к косе. Коса готова. Таким образом мы с вами связали все детали будущей мышки-нарушки. У нас есть тело, есть 2 ушка, есть носик, 2 ручки, 2 ножки, хвостик
и коса. На этом сегодня все. В следующем видео я вам покажу, как сшить все детали игрушки вместе и как сделать глазки. Поэтому обязательно подписывайтесь на мой канал и нажимайте на колокольчик, чтобы не пропустить новые видео. Вяжите с удовольствием. До новых встреч!